меня сейчас пытаюсь, если есть бусик, кстати, за кого они приедут, с ними поговорить. Не, я задержан? Да. Сразу давайте туда протокол задержания. Ну, а причина остановки? Есть информация у нас, по нашему планшету, что, возможно, водитель перебывает... где? Вот. Что вы говорите? Перебывает где? Перебывает в Рошу. Добрый. А, Ой, блин, ну нафиг. <laughs> <laughs> я вообще... а причина остановки? <laughs> Я в шоке. Дивіться, тут в по а, да. Кому? Да, ну покажите, право, пожалуйста. А причина остановки? Есть информация в нас, в нашем планшете, что, возможно, водитель перебывает... Где? Вот. Что вы говорите? Перебывает где? Перебывает в розшуку. А решение суда? Без решения суда по админ розшуку. А я? нема розшуку админ. Давайте я вам покажу. Давайте. Ну, у, нас, у нас в планшете есть. А что у вас в планшете? Что это за база? База ИПНП, армур по-старому. Так а. Можете назвать по-другому Слово «розшук» если не хотите Не будем употреблять ну, да. Но оно суть не меняет Не, меняет, вы же понимаете, що есть что есть закон это вернення, это А а, кто? Это... а что такое ТЦК? Не. не знаю, скажите что... Ну, почекайте Ну, я на досуге Почитаю как-нибудь А резервы у вас есть? Нет, а что это такое? Войсковое обликовое есть? С собой нету а, Не в курсе? Знаю, это законнейшее Может где-то есть в бардачке, но даже искать не буду тут, тут же раз два варианта Получится ТЦК, если есть То есть как бы... Александр, Владислав Александрович, вам по почте проезжать? Таких не знаю М? таких не знаю. Не понял. Таких не знаю. А я знаю, похоже. может, похоже. Сейчас. Давайте с законных вариантов начнем. Давайте. Дивите, я допустим, ДЦК. А? Сейчас я. Нет, по 35 Я задержан? Да, вы за Задержан. Да, да, Протокол задержания можно? Да, обмежен, да, На основании чего? Можно. Подозра, что 210. Ага, и, и, что... и, что по 210 у нас по закону предусмотрено? Складывание постановы або протокола. Кем? А вы каким образом, а а вы каким образом к этому относитесь? А нас, На законных основаниях. Я хочу, да, я вот просто тоже ссориться не, не хочу. Я сейчас спрашиваю, если есть бусик с ТЦК, они приедут, с ними поговорят. Не, я задержан? Да. Сразу давайте тогда протокол задержания. Ну, прям, я... Понятых, да, понятых, останавливаем. А можно вопрос, протокол задержания с понятыми складывается? Конечно. Или при свидетелях, как минимум. Чекайте. Я спрашиваю, я задержан? Да. Я, я задержан? Нет, а сразу протокол задержания. задержания. Давайте тогда сначала сороковую. Сороков. Не-не-не, вернитесь, я тогда поехал. Сороковую, как минимум. Сороковая и 18.3. До полного знака нет. А почему вы вышли с бодикамеры и вообще ко мне подошли? Сороковую тогда исполните, пожалуйста. А предупредили? Предупредили? Почему? А уже поздно, вы сразу должны предупредить. Нет, уже не считается. Сейчас мониторинговую тогда вызываем. Сох. Правильно? Пошли. Ваши тоже. 18.3. Это без проблем. 18.3. Дай телефон. 4, 5, 6. Любое, что вам захочется. Разумеется. 10, 20. Ну, надо знать, на кого жалобу составлять. Секундочку. Бессонов Вячеслав Юрьевич, полицейский Полтавского, Дисна до 29-го, а можно до полного ознакомления? До полного, без посторонних предметов. С другой стороны, пожалуйста. Ага. А на ком пластике должно быть по постанове? Установленный а разок какой? Серый пластик. то что вам переделали посвящение и опять не постановлен. Это, это, по это ничего это, не дает. YouTube вам в помощь. Нет, зак законы Украины Вы мне в помощь. В помощь. Дивіться дальше. Кого? Пластик. Ага. Закурис, ерунду вашу. А то есть, ну, на лоха людей разводить нормально, а да? Ми їм згідно чинно законодавство. 35-е. Мені вас... не озвучено была. Тридцать пятая стаття. Да. Третій пункт правил. Якщо Не підстави, послухайте мене. Я Якщо знаю. Якщо є підстави вважати, що водій або пасажири, причетны до административного или криминального правопорушения. Подставы, а какие у вас были подставы? Информация. Есть. Какая? Информация. Мне на явную информацию никто не дали. Мне дали какую-то служебную базу, которая... Это не... Это есть официальная база. Нет, это не официальная база. Вы можете, вы можете все скажут, жаловаться. Но Мы разумеется. Чем Вам не вешают сейчас лапшу, вам рассказывают по сути, почему у вас Ну, что же не дурак, меня остановили просто на лоха. На лоха, це ваша думка. Лоха, не лоха, що у вас там ще якась лоха. Вам показали посвідчення, вам сказали причину зупинки. Зараз буде. Ваше можна удостоити? Ізначально посвідчення не Сейчас... було показано. Сарахова не була оголошена. а да, нічого да, да, да. страшного. Ну, ми... Конечно, нічого страшного, вам похер на зафон. Ні, що ми вам сказали, щоб Я так, свободен? Дивіться. Ти... Свободен. свободен?